духовное чадо батюшки. Езжу к нему с 15-го года. Пришла со своей бедой. Вот, по молитвам батюшки, там мы в Чихачево встретила своего будущего супруга. Он тоже духовное чадо батюшки. Вот, и теперь у нас такая вот большая семья. Вот последний сюрприз был двойняшки. Батюшка всем помогает. Очень много священников служили у батюшки. Ни один не сказал, что там есть какие-то нарушения канонов. Служили, говорили все так, все как во всех остальных храмах. Также мы ходим в храмы по месту жительства. Мы живем в Подмосковье и ходим здесь в храмы. Такая же служба, как у батюшки. Ездим к батюшке теперь с благодарностью. Хотим выразить ему глубокие слова благодарности за его молитвы. Ему долгих-долгих лет.